Сьогодні ми будемо говорити про сучасні технології у сфері краси та здоров'я. Лише актуальні теми, лише змістовні відповіді. У програмі Здорово на каналі 36.6. Вітаю. Нове обличчя. Які сучасні методи омолодження повертають час назад? Краса та здоров'я. Поняття тотожні. Як правильно обрати косметолога? Омолодження без шкоди для здоров'я. Кому протипоказаний метод лазерного омолодження? Ірина Лазук. Лікар-дерматолог вищої категорії за роки лікарської практики неодноразово брала участь у наукових конференціях високого рівня, зокрема таких як науково-практична конференція з косметології в місті Хайфа в Ізраїлі, а також була учасником міжнародної конференції української спілки естетичної медицини на тему сучасні технології омолодження, діагностика, профілактика і корекція ускладнень, загальний досвід роботи майже 20 років. омоложение и лазерное в том числе это воздействие тепла и под воздействием тепла желательно чтобы это было э, сфокусированное воздействие э, будет стимуляция неоколлагенеза так называемая или стимуляция выработки коллагена благодаря этой стимуляции э, новый коллаген э, дает коже эластичность повышает ее упругость улучшает э, цвет лица Соответственно, мы получаем вот этот эффект омоложения. И нужно понимать, что чаще всего после процедуры вот такой стимуляции максимальный эффект выработки новых коллагеновых волокон будет приблизительно через 2 недели, 10-14 дней. Соответственно, следующую процедуру мы назначаем через в среднем 10-14 дней. Курсовые протоколы таких процедур, как правило, 3-4 процедуры. И эффект, длительность, да, пролонгированность mm -hmm. такого курсового протокола порядка полгода, то есть достаточно прийти на 3-4 процедуры в полгода и получить хороший выраженный эффект, э, неинвазивный, безболезненный, э, достаточно комфортная эта процедура, я бы даже сказала, и получить хороший эффект до, до следующего визита при необходимости. лазер лазеру рознь. Стоит обращать внимание на качество оборудования, и это играет огромную роль, потому что сегодня мы видим огромное количество осложнений после подобных процедур. Лазерное омоложение, которое мы выполняем, мы выполняем на, я бы со смелостью назвала, на, одним, на одном из самых лучших оборудований в мире, потому что это мировые технологии, это сертификация FDA, это очень много говорит. Это говорит о том, что очень много людей, определенное количество людей по всему миру получили эффективность да, после применения такого оборудования. Это без безопасное оборудование, раз у него есть такая сертификация, а я как врач в первую очередь все-таки обеспокоена безопасностью процедуры и естественно во вторую очередь эффективностью ее. Какими наитиповищами может быть ускладнение? Так как лазерные технологии это все-таки технологии со светом то чаще всего это все-таки ожоги. Mm -hmm. И стоит понимать, что иногда осложнениями это могут быть ожоги в первой степени, это достаточно поверхностные ожоги, которые могут проходить бесследно. Но, к сожалению, бывают такие ситуации, когда ожоги могут быть глубокими и после себя оставлять либо длительную гиперпигментацию или потемнение да, на коже или даже рубцевание, то есть оставлять рубцы на завтрак навсегда. Да. Oh. Поэтому именно поэтому стоит в первую очередь понимать, насколько безопасна такая процедура. До понимания ее эффективности стоит разобраться в безопасности оборудования. Чи є якісь протипоказання, чи є якісь застереження, з якого віку, в якому віці, кому можна, кому не можна, на що звернути увагу? Є ряд основних протипоказань, одні з яких є, наприклад, висипання елементи. гноничковые элементы на коже. Очень осторожно к любым аппаратным методикам я бы рекомендовала относиться к пациентам, у которых есть онкологическая какая-то предрасположенность. Сегодня мы живем в век меланомы, и у пациентов с большим количеством небусов, или как пациенты называют это, родинками, стоит, в принципе, очень аккуратно относиться к любым лазерным методикам. Здесь я бы хотела сделать большой акцент. Именно поэтому любая процедура также, на мой взгляд, должна производиться врачом потому что э, перед тем, как э, рекомендовать или проводить любую процедуру, врач детально, внимательно собирает у пациента анамнез или историю его заболеваний, историю его ощущений, какие, э, какие жалобы есть у пациента по здоровью в первую очередь, для того, чтобы определить, подходит ли пациент под категорию, подойдет ли ему в первую очередь и безопасным, ли будет э, такому пациенту процедура. Ліфтинг за допомогою лазера універсальний метод, що дозволяє в рамках однієї процедури вирішити кілька різних проблем. Дана процедура призначається при наявності мімічних і вікових зморшок, глибоких складок, при слабкому тонусі шкіри, недостатній пружності та еластичності при розтяжках та інших дефектах шкіри, якщо шкіра обличчя надто бліда і має хворобливий вигляд при наявності вугрів та набряків навколо очей. Ми усі різні, а відтак різними є наші мрії і бажання. Однак для всіх однаково є важливим здоров'я. Тож дивіться програму «Здорово» на каналі 36,6. Бережіть себе і будьте здоровими.